На минулій сесії виник невеличкий конфлікт між представниками влади і народу з приводу ймовірного будівництва дитячого кафе у парку перемоги. Ми вирішили спитати людей, які щодня гуляють у парку, що вони думають про це. це Єдине, що тут радують, ці дві площадки дитячі і ігрові. Ну От там чуть далі. Це як би радує. А сама сцена, це сиденья вже зустріли. Я думаю, що треба міняти. Как вам идея детского кафе в парке Победы? Отличная идея. Вот прямо на этом месте, где сцена, можно и кафе, кстати, да, построить? Отличная идея. Вот. Я, я бы своего ребенка сюда привел бы, кафе, если бы оно здесь было. Как вам идея сделать это детское кафе? Ну, в принципе, возможно. Людей тут много с детьми ходят. А бы не был гендерком. С пивом и с водкой. Головне, головне, щоб не, не вирубували сосни на будівництво. Ну, і хочеться, звичайно, щоб поставили зупинки для громадського транспорту, наприклад, по вулиці Карла Марса. Тому їх не вистачає, люди стоять під, під небом. Під небом да. Побіда, пам'ять. Красиві слова. Ну, посмотрите, який срач, яке болото в проході атк маркети. парку в дождливую погоду. Зимой не светит ни один фонарь. Мусор, пьянки постоянные здесь. Жители местные боятся даже заявлять. Машины ездят, я год воюю с властью. Матери молодые гуляют с колясками. Эти машины носятся, пока еще не было трупов. Мы этого будем ждать. За год удосужились уложить вот тот бетонный блок. Я попрошу его снять поближе. Которые успешно машины объезжают и сквозят здесь, как по хайвею. Рядом школа, ребята, это вообще уже нонсенс. Возле школы что там, разливайка или кофе, или еще что-то. Детское кафе. Детское кафе. Дети пусть учатся, им есть где выпить чаю в столовой. Не нужно превращать вот, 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 вот этот парк, здесь пойдет вырубка. Я так подозреваю, если, если уже хватаются за клочки, то скоро вырубят и это, и вот эту тачанку тоже выкатят. Чего не хватает в парке? Чего вам хочется? В парке чего не хватает? Да ничего не хочется. Аттракционы для ребенка есть. Все нормально. Все своим чередом. Ну вот хотят детское кафе построить. Вы за? Ну а кто будет спрашивать? Надо будет построить. Якщо це буде лише дитяче кафе, де будуть лише батьки з дітьми, то ще і де не будуть е, спортні напої продаватися, то це одне питання. А якщо тут будуть ще молоді, я не проти молоді, але не всі в нас е, ну, мають може, як, виховання. Чого не вистачає в паркі? Ну, мало, мало для великого количества сімей з дітьми. Маленької дитячої площадочки. и пару лавочек, которые тоже уже начинают разрушать. Мало. Здесь хотят строить детское кафе. Вы за или против? Если это детское кафе, я за. Единственное, что если это будет касаться опять лишения зеленых насаждений, скажем, выпиливания сосен, то я в таком случае я против. Как вам идея сделать детское кафе в парке? Вполне. Вполне. Не только детская, ну чтобы с родителями. Ну, можно, в принципе, и взрослые, но чтобы без алкогольных напитков было и все. Даже без пива, чтобы было. По мне. Ну. Гиблое дело. Да, гиблое, да. Не поделка. Почему? Такую идею. Ну, я не, не знаю, что, что там будут с детьми делать в том детском кафе. Ну, наверное, пить чай есть торт. Не знаю, я считаю, что если захотят, могут и так пойти и родители купить детям, дома поесть, в кафе сидеть, в парке. В парке гуляй, чтобы они в кафе сидели, как по мне. постоянно собирается молодежь, мусор. Вон лавочки только поставили. Да это же все от молодежи зависит. Ну, как бы взрослые это не ломают, эти лавки. А только поставили новые. Вон, посмотрите, горку пропалили. Горку сломали. Ну, с детворой каждый день гуляю здесь. Ну, молодежь собирается, и банки, склянки. Ну, это ужас. Не шлепали их? Нет, не шлепали. А как? Ну скажешь им, они тебе три слова в ответ. Ну, а так бы, ну, штрафовать надо за это. Если у них нет денег, родителей надо штрафовать. Хотят построить детское кафе в парке Победы. Как вам такая идея? Сначала парк в порядок пускай приведут, чтобы сюда ходили с детьми, потому что вечером страшно выходить. В общем, детей страшно пускать даже. Ну, а какое детское кафе? Ну, кто будет? И опять же, эти будут там напиваться, которые здесь и бухают. как но... будут розгортатися події далі, бо пока що в парку перемоги не по-дитячому сумно.